достаточно вот этих двоих, чтобы сказать, что тут цвет нации, вот, профессора, академики, доктора и технических наук, и географических-исторических наук, и все прочее. Это всего лишь начало. Все сегодня не пришли, но сама понимаешь, что уровень организации очень серьезный. Денис Батаев, он доктор технических наук, директор комплексного НИИ Российской академии наук. Да. Сколько докторов у тебя работает там в твоем институте? Докторов наук. 37 докторов наук. Сколько кандидатов? Кандидатов 38. Кстати, я для всех предложил бы повторить экскурсию по его кулуары. Да. Вот честно, мы были у него там на работе, было ощущение, что он в сильном музее был действительно шокирован именно научным потенциалом нашим, вот техническим, возможностями их, какие у них хорошие патенты, по сути, мирового уровня значения. У них там возможности, как они делают искусственные камни, там до 3000, по-моему, единиц, да, там? Ваша вот эта штука, которая закопана, гаубичные стволы, сколько давления там создаете? 3500. 3500 атмосфер. Ну, пока не забыл, можно спрошу, смесь или нет? Смесь для кладки старого этого. Она уже Сертификат имеет полностью. выпуск уже наладили, Там несколько видов. производство уже есть. Да? Я Джабраилов Саид Эмин Магомедович, руководитель регионального отделения русского географического общества Чеченской Республики. И Денис тоже, мы с ним академики Международной академии наук, экологии и безопасности жизнедеятельности. Сегодня мы делаем первое заседание нашего спельного клуба в этом году. И в прошлом году у нас не было. Мы возрождаем, так сказать, наш спельный клуб. Но давайте я начну прежде всего, что такое спелеология. Прежде всего, спелеология является частью кастоведения. Наука касты, кастоведения. Что такое каст? Это процесс размыва легко растворимых горных пород, карбонатов, сульфатных. Карбонат – это известняк, медный, доломит, а сульфатный – это гипс, ангидрит, текучими водами. Трещиноватость пород тоже является одним важным условием для развития каст. Почему называется каст? Потому что впервые эти процессы были изучены в бывшей Югославии, теперь Словения называется. Там есть такое нагодие, каст называется. И там изучили эти процессы, и это слово стало нарицательным. Каст, кастоведение. Наука о горных породах, которые имеют свойство размываться воздух. Спелеология является частью этой науки. Спелео – это по латыни пещера, спелеология – это наука пещера. Также спелеология является еще таким видом спорта, туда спелеотуристы, спелеоспортсмены ходят в пещеры, вот, изучение пещер. В мире очень много пещер, глубоких. Самая протяженная считается пещера, Мамонтова пещера, Апаласская гора в США. Общая протяженность всех ходов составляет более 600 километров. На втором месте пещера Хеллох в Швеции. Она имеет протяженность 400 метров. В России, километров, да. В России, Иркутской области обнаружили пещеру, сейчас не помню название. У нее протяженность ходов более 200 километров. Потом одна из таких уникальных пещер в России в Пермском крае есть Тунгусская ледяная пещера. Там всегда находятся льды, я в этой пещере был. Потом очень сильно развит каст и спелеология в Крыму. Крым весь состоит из каст. У нас в нашей республике кастовые породы есть только в горах, на равнине у нас нет, прикрыто толще осадочных пород. Гравий, гипс, гравий, песок, глина. А в Крыму и на равнине везде касты. Там есть одни из самых интересных пещер не только России, но и мира. Пещера Чатырдак, мраморная. Изучение пещер необходимы профессии, специалисты разных профессий. Это кастовед, геолог, гидролог, кристаллограф, минералограф, метеоролог, гляциолог. Гляциолог – это человек, который изучает мерзлоту. Гляцио – это лед, мерзлоту. Археологи, географы, биологи, врачи, энтомологи, которые изучают насекомых, животных. То есть специалисты разных национальностей. Все они там нужны. Палеозоологов, геодезистов, топографов нужны. Вот мы с тобой видели, когда мы были в экспедиции. Вот. И спелеологи – это, во-первых, ученый, который изучает пещеры, спортсмен, который
рискуя своей здоровьем жизнью, изучает нетронутые неизвестные пещеры. Спелеотуризм, то есть как спорт, очень трудный спорт. Надо быть физически развитым. А уже спелеотурист, он уже идет в пещеру по тем местам, которые уже облагорожены, изучены, у него нет риска. Поэтому вот сам спелеолог, спортсмен, который впервые изучает пещеры, это специальность опасная, трудная, и ему надо очень-очень беречь себя в этих пещерах. И мы сегодня вступительное первое заседание, поэтому я буду кратко. Значит, пещеры чистейшие. Самое главное у нас сегодня, чтобы у вас интерес пробудился, пещера Чеченской республики. Одни из самых известных пещер, которые сейчас везде на слуху, то, что мы изучили, мы туда провели 6 экспедиций, экспедиция Турков с нами был. Это вот Букузинская пещера, которая находится рядом с селом Зоной. Вот. Почему Букузи? Там есть было село Букузи. Букуз по-нашему это Гармун. Там есть гора, похожая на Гармун. И вот это село называлось Букузи. И там стояла скала, наверное, метров 200 длиной, метров 100 высотой. Да, высота 100 метров. Да. Водопад оттуда падает 102 метра. И вот в нижнем ярусе вот этой скалы, прямо буквально метров 5 от уреза реки находится нижняя пещера, в которой протекают сероводородные реки. Сероводород – это вода, которая пахнет, мы этим колеем, мы видим. Например, первая пещера, которая была изучена нами в 1979 году, я тоже был студентом 4-го курса, в феврале с тобой было 3 русские парни, мы туда пошли, 3 ночевки, и мы эту пещеру полностью обследовали. А до этого нам попалась библиотека нашего ЧИГУ была очень богата, нам попалась как короткая статья из 5 предложений, что ученый из Еремин, из Ставропольского университета был в этой пещере и изучил эту пещеру. Потом вот сейчас буквально несколько лет назад мне эта статья попалась, он просто замерил эту пещеру, а фундаментальных исследований не было. Мы эту пещеру замерили, это было зимой, мы атмосферное давление, влажность, температура, породу замерили. Мы прошли, да? Радиацию мы не замеряли, у нас не было прибора, мы прошли, да? Сейчас замеряли, а 3 года у нас не было. Через 40 лет. В то время мы прошли 320 метров. Вода на выходе уже туда к реке, это мы тоже меряли в 2018 году, вот с этой пещеры выходит источник где-то 2000 литров в секунду. Дальше есть другая пещера, мы в то время на нее не обращаем внимания, и когда вот приехал Самойлов со студентами, буквально когда ты идешь к этой пещере, щеки, а это значит северная пещера. Кто-то назвал ее таинственная пещера, нет, она не таинственная. Щека по-нашему означает север. И вот Самохан, его один студент маленький, помнишь, я его назвал Чабор, да. Он говорит: Геннадий Викторович, тут какая-то дырка, вот такая дырка под деревом. Раскопали железо, а там огромное озеро подземное, голубое озеро из серной воды. Тоже изучили. Дальше есть пещера Камила. Она вообще протяженная. Оттуда утекает река. Почему Камила? Вот это Самохан, потом а река вытекает тоже. Вот пещера, вот, а уже вот тут, вот, чуть дальше, из-под земли вытекает северная река и впадает в Шарову. Она имеет 2500. Нет, зимой летом 18-17 комнаты. В общем, вот эти несколько источников на протяжении метров, наверное, 200 имеют 9000 литров объема в секунду. Втекает в Аргун. И она долго идет, не смешиваясь с этой Аргунской рекой. Вот это вот Букузинские нижние пещеры. А верхние пещеры, они назвали моим именем, наверху метров за 50 вертикально. Туда они залезли, я рассказал, что в 1979 году оттуда выскочил медведь, там, он мимо нас, у нас даже волос дыбом стоял. Я если сам не увидел, я не поверил, у меня волос кучерявый, даже не стояли. Вот в 19 году Самохан, говорю, они туда пошли, пришли, что как бы, что-то 8 метров надо проползти, узкий лаз. Салаты можно, из нас никто не пойдет. И там к метру 3 спуститься, и огромный зал они снимали. Метров по 40 длиной, метр 7-8 высотой. Опять шкуродер, опять зал. Шкуродер, это когда ты ползешь и спиной дергаешься. А Тамилан сказал по телевизору, журналист, пузатерка назвал.
Это наш гид, который сейчас здесь. И потом они решили назвать его с этим Хех. Хех — это иначе пещера. Так она и названа официально мирового справочника пещера. Вот. Наверху есть еще пещера, Умар там уже бывал несколько раз, мы назвали ее пещера Амфора. Амфора, да. Там есть скелеты лежат, человеческие скелеты, там остатки, там посуды и так далее. То есть это место было когда-то обитаемо. Вход в эту пещеру, сверху надо спуститься на веревке зайти. Значит, у нее есть где-то там, через несколько сот метров вход есть. Вот. Это вот Буказинская пещера. Наши гости, как бы, расскажу, ребята, все слышали. Вот экспедиция, пришел с другой стороны, спустился к реке, с трудом форсировал эту реку, ну, ночь в лагере, совсем познакомился, там, крымские спелеологи, все как, ну, со всеми познакомился, ну, думаю, пойду-ка я в пещеру, все, какая разница, там, днем, ночью, разницы никакой. Он Шел говорит, сюда. они говорят, давай в пещеру пойдем. Он сейчас ночь, они говорят, пещера всегда ночь. И он пошел. И зашел я туда, как положено, как, ну, согласно вере, там, начал там джинам рассказывать, что уже был про последний пророк, там все такое, читаю, объясняю, все такое, залез там, спустился, там уже река внизу, и кроме меня там, и кроме насекомых, никого в принципе быть не должно. И в то время, я извиняюсь за такие моменты, я узнал, что такое ватные коленки, как бы. И как бы общаясь с этими джиннами, с параллельными существами, и вдруг вижу какой-то блик там где-то промелькнул. Ничего себе, думаю, а фонарь вроде только у меня. Потом, думаю, ничего показалось, всем стало неприятно. Потом опять, второй раз опять какой-то блик. Да что происходит? А там надо так идти, там ползаешь, потом спускаешься. Ты первый раз был в такой глубокой пещере, да? Да, до конца реки туда спускался. Не, вообще, такой глубокой пещере ты был. Конечно. Это все еще ночью происходит. Это еще ночью происходит, На а там улице всю жизнь ночью. А потом уже раз смотрю, какой-то уже еще раз блик, и там внизу вот такого цвета, какой-то вот, Что-то ползет. да, такое зеленое, пахучее, там все такое, как Высоцкий пел, что-то такое вот как бы рыжим цветом. Выясняется, что я чуть не убил его там. Это было. Это такая один в лагере, его нет уже час ночи. Они говорят, что он там в пещере остался. А у него фонарь получается, но он пошел туда и обратно не может идти. И через его спину, через объем маленький, пробивается луч обратно туда. Понимаешь? Когда голову мотает, голову мотает, пробивается луч туда. И оказывается, я видел вот эти блики. Короче говоря, с трудом смог с ним поздороваться. Думаю, все равно сейчас... Он вот такие поставил эти ловушки для этих... Но он оказался очень упрямым. Он ученый, Человек он на самом такой. деле. Он одну дырку заводил, по несколько часов там сидел. Настолько он был. Чтобы поймать какое-нибудь животное. Это был что? Николай Карманов, по-моему. Да, это он нашел эти доселе неизвестных человеческих насекомых. Потому что если это мини-шатуристки. А в той пещере, которую назвали моим именем, они видео снимают, лежит костяк медведя. Да. Ну, где-то на 2-3 года ему кости лежат. И среди этих костей вот такой наконечник, то ли стрелы, то ли дротика. Да, пика. Это насчет Буказинской пещеры. Могу продолжать? Да. С этими вопрос. Вопросы давай. Ты упомянул, что там северные воды, озера. Вы когда туда залазили, дышать это мешало? Или вы... Если ты там находишься не больше часа, не мешает. Ну, Если минус 40 час, то уже глаза слезят, нос начинает шмыгать, тогда опасно. Когда рабочие работают, мы им повезли респираторы, там на улице поставили вентилятор, и туда трубы провели, чтобы свежий воздух. Вот. Ну, минут 15-20 зайти и пойти, это не опасно туристам. Даже есть такая наука, спелеотерапия, людей лечат в таких пещерах, от астмы, от опорно-двигательной системы, там, это в Австрии, Чехии, Германии, Болгарии есть такие пещеры. У нас вот на Урале тоже есть несколько пещер. Спелеотерапия, то есть лечение пещерного воздуха. Начиная от запада Дагестана и заканчивая до Карачаева-Черкесии. Это единая целая система. А метки, любой метки, где-то там прорыв идет, сразу срабатывает система, тут же концентрация сил, сразу они препон преграду делают, не пропускают врага. Плохо нацелишь. Это надо развивать, это надо снять. Тогда ты там тоже понял этот вопрос, не стал говорить. Интеграция АОП такой видно, постоянно были сообщения, то есть, что все хорошо. То есть сигнал хам, валямушкара, курте качат. Делал абду делал ассамблея хабова. Представь себе,
Вот сигнальный великий система, вот это сигнальный, говорит, вот сигнал от буквально востока Чечни до Грузии, до моря доходил, говорит, до обеда. После обеда до вечера возвращался. Постоянно все было. Сигнальный система. Поэтому вообще наша организация, я считаю, мы инициатор выступили вот этой идеи «Единый Кавказ», «Единая система сигнальная». Это надо как-то описать положение. Никто ни с кем не воевал, все люди жили дружно, общались, обмен. Отсюда товары туда, оттуда что-то, сюда. Потом это шелковый путь проходил. Так. Ну, жизнь была полноценная. Нам говорят, как говорит, идите тех учили времена, да, пишет Лермонтов. Но я Лермонтову доказываю, что наши предки строили несколько этажей башни, крепости, да. Причем, значит, владели мастерством возведения вот этих уникальных сооружений на недоступных, стесненных участках, да. Причем, значит, как инженеры рассуждают, там несущие конструкции, там оболочки, там, значит, арки, там, значит, своды, там колонны, там балки, там все присутствует, понимаете? Холодильник. Вот я говорю, если бы Лермонтов, вот его до Валерика, он дальше просто смотрел, если бы раз ему дали бы по ущелью пройтись, увидел бы он написал бы совсем другое. Если говорить в целом о том, о другом, десятом, мы все каким-то связаны с туризмом, да? Это лишний раз раскрывает наш туристический потенциал. Если говорить про национальность такой. Просто долго, в конце концов. Может, лично ты не будешь этим заниматься, но кто-то в перспективе, вот у нас это есть, занимайся, они придут сюда. Вот эта самая высокая пещера в Азаках, она, если немножко снег растает, доступна зимой. На шаг. На шаг. С этими я предлагаю хотя бы начать делать какую-то работу, сделать информативные ролики и уже на фоне их привлекать, то есть Теперь на послушайте целевую меня. аудиторию. У нас Азакая башня, Туркменстан. Туюк Ажок, Аягиш, дальше. Насильно Хадар, еще будет, хазгин. О, решать, совершать, дальше, самого же вяху, но это у нас поинтереснее. Но все у нас уже молодые студенты, уже сахов, без 50, Así la regreso a filar, zarra de